Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Здравствуйте. Добрый вечер. О чем общаетесь? Да, общаемся. Отлично. Задавайте вопросы, пообщаемся. Mm, хорошо. Я так понимаю, из Украины? Из Украины. Из Украины. Так. Почему не прекращается война? Вот такой вот вопрос. Почему в 2022 году, когда э, вроде как должны были быть подписаны соглашения о прекращении войны, приехал Борис Джонсон, кстати, ваш сказал этот Рахами. парламентарий, кто, что типа блин нам запретили прекращать войну. Рахамия не говорил о том, что нам запретили. Сказал, ну, я что сказал, провели... что были Джонсон, нам посоветовал сказали, не подписывать мирные соглашения. Они... они сказали, что провели переговоры с Великобританией, а также с Соединенными Штатами Америки, обсудили предложение Российской Федерации и поняли, что то, что предлагает я, он чё... Российская Федерация, он чё... Он чё... это, это то, того, что надо. не подходит Украине. В связи с чего отказались выполнять условия? Есть договор, а есть условия, которые ставила Российская Федерация в момент, когда ее армия Потерпела крах на направлении Киевском, Черниговском, Сумском и Харьковском В момент, когда шли, шли переговоры, российская армия с Позором убегала. Это называлось тактическое отступление. Угу. Угу. То есть из-за того, что произошло тактическое отступление, или как вы говорите, э, ну, убегала, то есть вы решили послушаться Америкоса, там англичанина. Кстати, американцы давали тоже, по-моему, Нулан, давал тоже интервью, которая говорила, что они тоже сказали, что не надо прекращать войну. А сейчас, на Если вы момент... послушаете внимательно слова Нуланда, также Бориса Джонсона, а также интервью Арахами, он четко сказал, что шли переговоры с союзниками вот, и обсуждались условия Российской Федерации, где Российская Федерация хотела, чтобы Украина была полностью нейтральным государством без своей армии, то есть полная демилитаризация. В этот момент уже Российская Федерация на вот этих четырех направлениях полностью оборудовалась, в чего Украина выходила... С сильной стороны сказала, что нам условия Российской Федерации не подходят. Вот. То есть вывод полностью со всех территорий, которые были захвачены Российской Федерацией, до референдумов везде, все, что Россия говорила, вам были неприемлемы, за то, что у вас, в принципе, армия оставалась, и вы становились нейтральными, вас все устроило. И вы сейчас, э, ну, уже, блин, десятки тысяч человек потеряли, потеряли большую часть, то, что вы там отвоевали, идет... Наступление Российской Федерации. И это все нормально. Российская Федерация потеряла полностью контроль над Киевской, Черниговской, Сумской, также Харьковской областью потеряла контроль над городом. Херсон, 350 тысяч человек, а также потеряла контроль над ключевым хабом, над островом Змеиной, который используется для десантуры и дальшего наступления на Одесскую область. И так как Украина выходила с сильной стороны, по сегодняшний день она находится в сильной стороне. Не. И дополнительно еще и контролирует теперь территории Российской Федерации. Это, между прочим, Курская область. Поэтому ваше утверждение, что Украина больше, большинство территорий, которые она отвоевала, потеряла, это, ну, гл... которая не подтверждена ничем. Хорошо, когда будет, когда Курскую область освободим, или когда Торецк заберем, Никогда, Никогда. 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 Курская да. область вы не можете освободить. Не, не хватает воли. освободили все уже. Войска, есть, все, войска, все войска сейчас мы находятся. Мы уже освободились. Если в... он будет, дальше продолжается. Сколько на... освободили? Мы освободили. Под Любимовкой что время? произошло, когда ВДВ вчера наступало? 15 единиц техники. Видео, а что, за зашли, закрепились, видео, закрепились, видео смотрели? Вас Задаю что вопрос проблема? по поводу Любимовки. Когда наступали в сторону Любимовки, чью, колонну, чью колонну с 15 единиц техник, 15 техники так, ну, колонны, Не можем? Показать видео? У вас с... нету авиации, показать видео? Не Давайте я вам, возможно, покажу видео Наступление ваших войск Слушайте, на Любимовке. У меня, у меня, у меня видео как очень много. Давайте этого. я покажу Любимовку. Я, наступление. Я, я, я войск. верю. Я верю, Шоу. что у вас есть видео. Любимовка. Я, я знаю, знаешь, что сегодня наши закрепились. Где? В, ча в части Любимовки. Это я, я такой, знаю. В части Любимовки давным-давно уже под контролем Украины и Российской Федерации. На пополам. Любимовка вся была. Там уже уже, уже как, мы не там прожать, уже, как не две срок. недели идут Сегодня активные боевые действия. Сегодня Любимовки уже да. произошло. Если вы откроете любую карту и Российской и от Федерации, от, от, нашего, от любого военкора вы разбили. увидите, что Любимовка находится посередине. Хорошо, это не серая зона, скажите, а вокруг время, Любимовки, вот выборы. так вот, не Тараторь, а вокруг Любимовки находятся украинские войска. Это подтверждает то любая то российская, будет, а также это украинская это карта по ведению боев. Я закончил, можете говорить. Хорошо, ответьте на второй вопрос. Когда это все закончится? Вам вообще нет. надо, чтобы это заканчивалось? Когда Российская Федерация выведет свои войска из территории Украины. Вы, когда зашли в Курскую область, вы оттянули резервы из Донецкого направления. И там наступление Российской Федерации увеличилось в три раза. Российская Федерация 18,5 километров в день идет продвижение там. Российская Хотя до этого Федерация. было по 4. Российская вот ты Федерация понимаешь это дол. вообще или нет? Российская Федерация, ну, вы? я сейчас тебе раз, отвечаю, сейчас на я отвечаю на, на твой вопрос. Сейчас вас, вброс. вас там оттесняют, застужав, качают резервы. Поставь таймер на 30 Давай. секунд. У тебя есть 30 секунд, чтобы закончить а то, что, то, что ты А что заканчивать? И чё ты мне условия ставишь? Почему ты не на украинском разговариваешь? Объясню мне. Сломался. Сломался. Сразу почему ты не на украинском общаешься. А Я... потому что тебе Свое время возможно. идет. Дорожи ну, своим ну, временем. Объясню. Время прошло. А, ну пишет сам. О чем общаетесь? Обо всем. В основном, короче, Украина, Россия. А что там между Россией и Украиной происходит? Да, да, Многое чего происходит. Я и... не понимаю, почему украинцы вот, воюют с Россией непонятно. С Россией мы не с Россией воюем, мы с федерацией воюем. Потому что понятие это как таково. Россия мы не понимаем. Есть федерация. 80, сколько их там, три субъекта Российской Федерации. Все ну, они ну, воюют против одной маленькой Украины. Ну понятно, ну, давайте говорим о, о этой федерации тогда. Ну задавайте вопросы, а мы Это с вами нет. поговорим о федерации. Ну а вы когда перестанете вот, сопротивляться? Когда полностью уничтожат, которые не, находятся вы не, на вы не территории Украины с автоматом. Вы не сможете. Мы это уже делаем. Нет. Да. Вот смотри, как вы можете уничтожить, если вы зависите от кого-то. То, что происходит на линии фронта, то есть какая у нас есть техника, Т-72, модификация. На линии фронта, ну, вы же задали мне вопрос, а я на него отвечу. С чем ага. воюет Украина, то есть то, что она сама производит. Это ударные дроны, это самое главное, что сейчас есть на фронте. Это танки, модификация Т-72. Это бронетранспортеры, казаки, первое, первое и второе поколение. Это то, как мы них. Черноморский флот. То, то, есть надводные дроны. Сибейби и Магура V5. Это дроны, которые уничтожают вашу логистику, попадая по нефтебазам, по резервуарам с нафтопродуктами. Это ракеты Нептун-2 или же Гром, которые уничтожают ваши паромные переправы, которые вы используете для логистики, или же кораблей. Пример корабли. Москвы. Был у вас когда-то такой флагман. Это то, чем мы воюем. Вот как мы воюем и вот эту ситуацию превращаем для России. Совсем не в ту сторону, которую она хотела еще в начале СВО. Можно я сейчас короче все это вот который сейчас ты сказал? Просто переведу, вот. которые ударные дроны, это все комплектующие из Китая, которые сейчас ну, перестали вам подставлять. Вот на на этом мы гром... закончим. На этом мы начнем разбираться. Еще, еще раз Давайте я забудьте. подожди, давай mm -hmm. я расскажу. Да-да-да, говорите. А, я Лит... Литве э, делают вот эти вот, которые вы говорили, ударные дроны. Кто ни, делает? Э, Не Украине делает Литве. Литва вам продает. А. Потом еще э, что? А, этот Т-72. Нет у вас такого танка Т-72? У вас выпускает Т-64БВ. Э -э... а, теперь... а теперь загуглим. Россия. Уничтожение модификацию украинского танка Т-72. Последняя информация о Дриа 12 часов назад. Это о том, как Украина модифицирует советскую технику под стандарты, которые сейчас есть, вот, которые предотвращают попадание дронов и любого другого вооружения. По поводу Литвы, Литва дополнительно помогает разведдронами. А я вам говорю uh -huh. о дронах, которые летят на 2000 километров, на 1500 километров и попадают в цель. Российская Федерация, Российская власть и Российское Министерство обороны. Говорит не о том, что они сбили литовские беспилотники, а говорят о том, что был сбит беспилотник Бобёр или же лалака, -Ла -Ла лелека украинского производства. Но это не а то, что вы да? говорите, китайские компоненты. Открою вам маленькую тайну, но Китай вводит запрет на дроны типа DJI Mavic. Это маленькие дроны, которые в большинстве случаев используются, как FPV дроны ударные, от которых Украина давным-давно отказалась и разрабатывает дроны по своим технологиям с помощью западных компонентов. Ну, чуть-чуть вы где-то не дочитали. Дальше. Нет, я не стал. Я, я просто я вообще не читаю, я просто говорю. Вы все равно вот эти компоненты откуда-то вам предоставляют, правильно? Если вы там сами собираете, вы сами никогда не делали. И будут предоставлять. И, И а то же самое сейчас, сейчас Россия. про эти ракеты, про эти, короче, дроны, про э, вот эти вот, как вы говорите там, как называется в там? Вот это все, ну как, оттуда идут, вы просто там переделаете закончили? А, Что интересно, просто когда а, у вас перестанут, а, как, имею в виду, доставлять вот это все, у вас ничего не будет. Снабжать, правильно говорится на русском языке. А теперь я вам отвечу. Как, Санжай, да, как Санжай, любая украинская, там, да. так и любая российская, китайская, вьетнамская, американская техника, она разрабатывается с помощью технологий и компонентов с любых, с любых сторон. Украина не получает санкций, на запрет какого-то там продукта, технологии или компонентов, а Россия получает. И Россия все больше и больше получает, а Украина запретов не имеет. И тот же самый казак, как вы говорите, это какая-то модификация другого бронетранспортера. Открою также вам маленькую тайну. Но ежегодно состоятся презентации разного вида вооружения, где Украина уже второй год подряд занимает первые места. И Казак-1, и Казак-2, это, точнее, Казак-1, это бронетранспортер, который был разработан еще 10 лет назад в Украине. А сейчас уже есть новая модификация, которую начали применять впервые в Курской области. Это вторая модификация. Это не модификация бронетранспортеров другого государства, а личная украинская разработка. То же самое с дронами, ракетами, танками и так далее. Украина это разрабатывает. Или же в Украине. Или же это предприятие с целью безопасности были перемещены где-то за границу. Но так или иначе, Украина это разрабатывает. Что я не скажу о России, которая использует шахеды и изменяет их название на геране. Которая использует баллистические ракеты Кендер и говорит, что это были наши Искандеры. Или как она будет говорить скоро по поводу ракет, которые привезут с Ирана. Украина не скрывает тот факт, что она разрабатывает свое и использует западное. Россия все время пытается своих граждан, называя китайскую, точнее корейскую или иранскую технику своей. Поэтому не нужно сейчас... Ну ладно. Мы не сможем доказать это, что это ваше или наше. я ничего. Я, я ничего. могу доказать очень просто: Когда по Киеву наносились удары, и ракеты некоторые были сбиты, были найдены урам, уламки корейских э, ракет. Когда Россия. Подожди, подожди, стой, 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 стой. Корейские ракеты были найдены? Баллистические. Когда их сбивают... А, а, подожди, а где это вот зафиксировано? Под Киевом. ООН. Или это... где-то, или что-то там. там были система... высказаны? Это, это ваше высказание? Нет, это не наше. Это помимо наших высказаний, еще подтверждает британская разведка или же американская разведка. Фото и это видео подтверждение. А сейчас я вам задам простой вопрос. Почему Шойгу в течение этого года третий раз прилетает в Кандар? Куда? В КНДР. Корейская Народная Демократическая Республика, там где. Главный диктатор Конч Почему он третий раз за этот год туда прилетает? Как вы ну, думаете? Не знаю, может, ракета хочет А почему вы после шо... его прилета? вы, вы же, вы же от американцев... Мы не отрицаем вы, тот факт, что вы, нам помогают вы, вы американцы, дедушка. Э, мы не отрицаем вооружение. тот факт. А мы тоже, вот так дедушка. Же Российская Федерация применяет корейские баллистические ракеты. Вы сейчас Я говорите, не знаю. что Украина у кого-то что-то берет, а Россия что в это время делает в Кандар? Но нигде не зафиксировано. Зафиксировано разведкой. Западными Есть этими, фото э, что и видео подтверждение сбития корейских. корейских ракет, которые летели Нет. в сторону Киева и были перехвачены системой Патриот. Не нужно. Ну и что? Ну ладно, что Вот я вам и вставить. говорю, что как Украина, так и Российская Федерация а, использует а, но, технику, получает такие, а также ракеты получается. своих да? союзников. Мы это не скрываем. А вы настолько большущая империя, ну, что вам стыдно а признаться. То, а мы тоже, короче, так же что? получаем, значит. Вы скрываете этот факт, вы боитесь это признавать. Как эта империя, которая разрабатывала искандары? На том, что не может их намного больше разрабатывать. И нужно еще просить, приезжай в Шойгу, в Кандар, пожалуйста, 100 ракет, 100 ракет дайте. Мы вас просто жалеем.